в общем, вот, запилил я все, что необходимо. Как раз таки, вот, распустил я доски. Еще что-то осталось, вот, которое тоже будет пущено, соответственно, в дело. Это наш родной пенопласт, который также будет играть достаточно большую роль в этой лодке, вот, и в том числе в непотопляемости, да, ее и грузоподъемности. Вот. Ну, в общем, как и обещал, вот сейчас все это дело уберу. Это получается, в общем-то, мастерская в квартире. Вот. Так что, в общем, в ближайшее время что-нибудь новое обязательно размещу. По крайней мере, уже когда сейчас обработаю все вот эти места запилов, когда в них вставлю уже непосредственно дерево, как сделаю замки на дереве, потому что мне нужно обязательно их сшить между собой. Вот. Для того, чтобы удлинить, потому что рейки всего 2 метра. Вот, это короткие рейки. Мне придется дважды их сшивать. Вот. Ну все. До встречи.